Андрей Данилко со своим знаменитым номером Верка Сердючка и раздастся гром аплодисментов. Андрей Данилко Верка-Сердючка. с тобой, как всегда, было этого мало. Как всегда, прогнала тебя мама домой, я беснулся, как за... Боже, ты мій вагон. Боже, де взялася ця Ліда со своїм день рождения? Це жнада заснула на рельсах Боже. Боже все... Еле-то ее торопить не спеши Уж мне так суша мама Так, бабушка Бабушка, вы закрыть мне свою лоту. Рот Вы бачите, что мне погано У вас есть хоть чуть-чуть милосердия Хоть 50 грамм сострадания Пуик. Вот за выпьем 50 грамм и начинаем. Уже третьей полки. Мамочки. Не кино и немцы. Так, мужчина, мужчиночка, давайте. Сейчас мы все в этой жизни инвалиды. Так что показываем инвалидную книжку. Снег снегопад. Боже, у, как снег. Не лети мне на... Я не поняла, мужчина, что это у вас в инвалидной книжке матюки? Чья фамилия? О, нет, что, симпатично. Для мужчины даже красиво. Че, боже мой, мамочки. Я ж протрезвила. О, О боже мой. Так я не поняла, подожди, стоп, стоп, стоп. Это если он, то она что-то я я в такой фамилии давно в тамбуре повезла. Вот ты ты не в школе. Мама моя родная. Не, ну цирк на дроге, товарищи. Так и не проси, не возьму. Не проси, не умоляй. Все, до свидания. Я тебе еще там, как Билла Шукалова, он сказала. У меня свободных мест нет, все. И не надо мне и 300 лет воно мне не надо. Чтобы я за ее сотни, девочка всю дорогу трусила. На чортовну не надо. Ты дашь, я возьму, блядь, им же побачу и все. Тихо, я на воркутюк. Я кулине було 6-го вау, только вышла с недавно. На чортовну не надо. 25 лет работала, не брала, и брать не буду. Моя такий менталитет. Все. Я сказала, 25 лет работала и брать не буду, и не надо Сколько? Сколько? Родная моя, за такие деньги бежи за вагоном и махай весело рукой. Понял? меня учили, одних сажаю, других выпускаю. Алис да. Все, Алис Гуд. А если как бы не пыла, сегодня клянусь. Я кто выпала Новый год, потом Рождество, 23-й, все. Все, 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 никаких. Могу даже отдыхнуть. С ним орал неповторимо Наша блядюльша зануда, ну. Боже, я к мне не погано. мамочки. Так, заканчивай заканчиваем посадку. Мальчик, куда ты ткнешь? Ты не бачишь, что женщина с беременным ребенком. Про? Ой, боже мой, наконец-то тронулась. Я на тебе проклятой работе сама скоро тронулась. Не, ну что такое еще нам было? Заснула на рельсах. это вообще. Ровный рот сне. Вот так аж. Не отстреляйте. Боинский еда в анализах. языком телефайл. Да все у нас есть, успокойтесь. И чай, и кофе, и другие горячительные напитки. Все. Не, ну и мне интересно, женщина, вы не спили ты уже кричите чаю. Дайте чаю, бо скучаю. что вам ну, воняет? Да? Ну и запах, вот. Внимание, объявление. Внимание, объявление. Ахтуна, ахту Все немедленно взяли постели. Я сказала, женщина, все немедленно взяли постели. Кто постели не берет, глазок ночью не замкнет. И нечего ковать за матрасом. Все. Мы своя постель. Все. Постель своя, значит, где-то этот самый наперешь. Все. Матрас у нас по уставу. Все, до свидания. В постели, елки-палки, мокро. Ты скажи спасибо, что мокрое, а не резно. Да, 200 тысяч. Я такие цены не выдумаю. Он у в шестом вагоне 250 и ничего молча. Не нравится, потому что он в Киев нашему веселому Роджеру. В постели ему. Эля, принцесса нового. Так, все. Ты поел, дай мне поесть. Ну що воняє, я не можу. Не вже це я, я не можу. Бо цей день, як собака на цирку. Є що ви мотаєтесь? Об'ясніть мені, ви як привид по вагону. Я за второго одіяла вам не дам все. І закрити свій колоріф Ну що воно воняє? Я вам не спиться, а я час приспльота. Только что сразу фамилия. Ну уже слово ему сказать нельзя уже, да сразу фамилия. Моя фамилия Клара Цеткин. <реклама> Запомни, вперед встречу. <строчин. реклама> ну, ну, ну не могу, ну не в сердце стоит. <реклама> так, мужчина. Мужчина, второй полки в безобразной позе в трусах. <реклама> Я вас так, женщина, прошу. Я вас, так женщина, просту, я а только, конечно, с мороза, но ничего. Я вас, так женщина, просил, вы оба укрыйте свои ноги. Оба давайте что-то решать. Мы на шпавне волонжевых людей, имейте в виду? Вот так, женщины, аппетит не испортили. А вы вот со мной летом не ездили на зеленом дизеле. Боже! Ехали-то эти комсомольцы, добровольцы, с поля. Так нажралась женщина козённого урока. борис <сосит> чуть-чуть Я назовёшь. <сих> Дядька, что ты мотаешься сквозняк мне гоняешь? <сих> пипи, он пипи в санузёл. Я говорю, так дедушка, хватит, мы сидим полчаса уже. Моя санитарная зона, вы, как партизан, в Быстренько давайте. Нашел в у дню на место. Может, там тебе еще постелить ты скажи, я сейчас постелю. Так, все, подходим к станции, станция Бухоловка. Не бухалка, мальчика, а Бухоловка. А ну, мальчики, да, своей маме. Быстрыми скачками. Следующая станция наливаем, Стоянка 200 грамм. За да, 6 да, шестого, та да, бутылка портвейна была лишним. Так, всем люли, мама на пероне, мы заходим. -то Аня, давай посвободися, давай, Битнера, давай. Когда мы стояли до ночь с тобой, как всегда было. Э I don't know what you're Сегодня работали Юлия Савенко. Художественный руководитель театра Александр Любченко. Он еще не добежал, не бежит. Гастроли организованы ассоциацией братья Украинцы.